Здравствуйте, меня зовут Мариан. Я посещавам служение в церкви Саут Тонио. У меня в моей жизни был большой проблем со здоровье. У меня было давление, висок, И а, я, я бъл много врачей для этого, принимал много таблетки. И это был большой проблем для моей жит. Потому что я получил ета проблем с со когато когда я был 19-20 лет, был, был молодой. И я жил с этой проблемой, пока я не, не принимал изцеление мое исцеление в церкви. Мы были вместе с, с, пастором. И я знал, что писано, что в ранне Иисуса мы все изцелен И что Бог... Э, Христос Исус из Тирадце, според своя вяра. И на прошлый ден, когда я при, принимал мое исцеление, я бросил эту таблетку, что я пред принимал. При, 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 и начинал сам с Бога, и чел е, Библия, и, и се с вера, и знам, что, я уже исцелен. И до сегодня, и сейчас, я, если есть е, е аппарат е, кръвне давление, могу